Находимся недалеко от Бишкека, всего 20 километров. И этот город, он сладкий. Почему он сладкий? Потому что некогда здесь был крупный завод сахара. С кыргызского сахар переводится как кант. Но сейчас этот город больше известен как производитель пива. Не буду называть какого, ибо сочтут это за рекламу. Продолжаем наши опросы. Токмак показал определенную такую степень голосов. Не буду называть, в чью пользу кандидата. Большинство людей еще не определились. Ну, опять же, мы здесь. Опять же, ведем трансляцию. Смотрите нас, Шаман ТВ. Расшаривайте, пожалуйста, делитесь всем. Подписывайтесь на наш канал в YouTube. YouTube чуть-чуть позже выходит. Сейчас технически мы думаем, как одновременно вещать и в Фейсбуке, и в YouTube. Слово передаю Айтурган. Саламатсыздарбы, кайрадан эле биз түз эфирдебиз. Бул жолу Кант шаарындабыз. Түз эфирди көрүп жаткан болсоңуздар, пикирлериңизди калтырып, лайк басып, бөлүшүп туруңуздар. Ну что ж, вот я вижу, человек улыбается, и давайте сразу обратимся к нему. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот президентские выборы будут. Кто самый достойный кандидат, по вашему мнению? Так. Вообще, премьер-министром кто стал? Сейчас? Молодой, да, вот это. Он не баллотируется в президенты. Я тогда не знаю. Не определились, да? Да. Мы по нашим правилам никому не называем фамилий. Здравствуйте. Скоро будут президентские выборы. Кому отдадите свой голос? В середине октября, но пока не знаю, не решился. Да. Не определился человек. Идем дальше. Вот, кстати, это самая центральная часть города Кант. Здесь находится рядом и рынок, и большинство людей. Вот крупное скопление такое. Ну, попробуем взять трансляцию. Она, наверное, будет длиться меньше, чем час. Извините, пожалуйста, президентские выборы. Кто самый достойный у нас? Фамилию назовите. Они все достойные. Ну как ты скажешь, ты недостоин? Это же провокационный же вопрос. Как? За кого голосовать будете? Это уже в кабине решим. Посмотрим скажете, еще. Большой секрет, да? Да. Хорошо. Хорошо. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Пока не здесь. Не решили. А вы? Нет. Я вообще-то не имею права. Хорошо. Пока у нас не определились люди. Вот опять же не могу удержаться. Баклажанчики. Оператор, покажите, пожалуйста. Вот. Классно. Люди заняты покупками, не будем им мешать. А вот я вижу группу мужчин, которые как бы более-менее у них свободное время. Здравствуйте. Президентские выборы, кто самый достойный из нас? Фамилию скажите, как ты считаешь? Пока я не знаю, думаю, честно. Да? А вы определились, нет? Да. Кто это? Секрет, наверное. Его надо найти. Бабанов. Почему Бабанов? Не знаю, вот мне он нравится, президент Теннесси. Спасибо, хорошо. Здравствуйте. Будут президентские выборы скоро. Кто самый достойный из кандидатов? За кого голос? Никого не заставит, никто не достоин. Будете голосовать против всех? Я не пойду. Хорошо. По делам занимаюсь. Голос против всех. Вы кому отдадите свой голос на президентских выборах? СДПК. Ну, фамилию назовите, пожалуйста. Джусупек Улу Дастан. Нет такого кандидата. По-моему, вопросы не понял. Хорошо. Президенттик шайлоодо кимди колдойсуз келет президенттик шайлоодо? Ошо СДПКдын немесин партия бар. СДПКдан кандидат колдойсуз. Ну, фамилия не названа. Ну, давайте оставим голос, как бы скажем, основного претендента, пусть будет. Хорошо. Прежде чем зайти на рынок, я предлагаю пройтись, поскольку рынок не очень большой, вот, вдоль аллеи, и мы захватим как можно, вон нам девушки машут. Я вам тоже машу, девушка. Ну, давайте подойдем вообще, ну как, вот.
Девушка, здравствуйте, вы мне махали, да? Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Против всех? Нет, просто я еще не определилась. Ага, спасибо, а вы? Тоже так же. Но сейчас, по-моему, достойнее, по-моему, нету, мне кажется, достойный Азер. Спасибо. Вот вы наблюдаете за нами. У нас такой вопрос. Я не наблюдаю, я хочу... Президентские выборы, кому отдадите свой голос? Ну, подумаем, потом скажем. Спасибо. Не определились вы, да? Я предлагаю, прежде чем заходить на рынок, пройтись дальше немножко. И вот поспрашивать людей. Здравствуйте. Извините, пожалуйста. Будут скоро президентские выборы, кому вы отдадите свой голос? Атамбаеву. Он не баллотируется сейчас. Нет, больше никому, только ему. Против всех? Ну, человек не назвал свою фамилию. Вот, я считаю, что мы никому не засчитываем этот голос. Саламат, скоро предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Не знаю. Не определились. Атамбаев, наверное. Он не имеет права по Конституции баллотироваться. Не знаю. Не знаете вообще фамилию, да? Хорошо, спасибо. Ну что ж, предварительные итоги у нас, получается, большинство людей как бы пока еще не определились. Я вот сейчас посмотрю, плюс Бабанов, плюс Джейнбеков, 7 голосов, которые не определились, против всех 1. И 2 человека, которые как определились, но не скажут свое мнение. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Я даю Атамбаев. Атамбаев не баллотируется. Давайте будем Атамбаев. Он же сделал все, красота. Все, дом строил. Все вот это. Я плачу. Он человек, хороший человек. Зачем мне? Давайте. Спасибо большое. Атамбаев. Хорошо. Ну, здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Я бы лично, например, отдал бы Бабанову. Молодой, перспективный. Он был премьером, он уже знает, что к чему. Он еще кое-какие хорошие дела сделал за это время. Да и после, вот сейчас он в этом... Вам удобно держать, да, микрофон? Да. И сейчас он хорошо работает, вот много хороших дел делает. Молодец, он молодец. Выборы будут честные или нет? Ну, должны быть честными, я так думаю. Ну, по крайней мере, но все-таки СДПК есть СДПК, и раз Атамбаев говорит, это я знаю премьера своего бывшего, ну вот, который сейчас ушел, более 20 лет, мол, честный, хороший, мы-то не знаем его. Спасибо большое за мнение, спасибо большое. Голос получает Амурбек Бабанов. Идем дальше. Здравствуйте. Люди смутились сразу. Вот здесь, наверное, можно будет спросить. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Ну, это когда подойдем, тогда вот определяемся. Заранее сказать, что это... Трудно, да? Да, конечно. Спасибо большое. Не определился голос человека еще. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Кто самый достойный, по вашему мнению? Я, по-моему, я Умрбек Бабанова. Почему? Ну, больше молодой, он больше экономикой разбирается. Насколько я знаю, он Плехановский, да, по-моему, закончил? Какой? Плехановский, по-моему, закончил. Да, он закончил. Я думаю, он достойный еще. Ага, хорошо. Что скажете вы? Тоже Бабанову голос свой отдаю. По какой причине? Ну, молодой, перспективный, как-то нравится. Спасибо большое. Может быть, вы поделитесь своим мнением? То же самое, тоже бы свой голос Бабанову отдал. Те же. Молодой, перспективный? Да. Я уже знаю, что люди скажут. А вот здесь на скамеечках люди не спешат, и мы попробуем спокойно поговорить с ними. Здравствуйте. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Не определились? Хорошо, спасибо. Извините. Никому не дам. Почему? Просто не дам все. Никому не верю. Ни Бабанова не верю, и Цариеву, но Дженчарову можно еще. Хорошо.
Хорошо, Те спасибо. оба трепачи, миллионеры. А так, если серьезно, то никому не дам. Суровая правда имеет быть место. Я еще не смотрела всех кандидатов. Я знаю, что Бабанов баллотируется и все. Кому голос отдадите? Наверное, Бабанову. Почему? Не могу сказать. Хорошо, хорошо. Просто чувствуете, да, внутренне, что может? Внутренне я не чувствую, но желательно, конечно, Бабанову. Спасибо, спасибо. Бабанову. Последний голос Бабанову. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кто самый достойный, по вашему мнению? Я думаю, Бабанов. Почему? Ну, просто мне он симпатичный, и вообще его позиция всем мне нравится, устраивает. Спасибо большое. Сейчас я обращусь к оператору. Впереди работает техника. Как меня слышно? Вполне звук рабочий. Попробуем чуть-чуть дальше пройти. Вот можно на кыргызском спросить у них. Саламатсызбы. Шашып баратышкан го. Давайте здесь. Саламатсызбы. Келаткан президенттик шайлоодо кайсы талапкерди колдойсуз? Ой, аны ойлону керек. Кому голос засчитали? Не определились. Здесь надо в центре высматривать людей, которые не спешат все-таки. Тогда у нас больше шансов. Те люди, которые сидели на скамеечке, но у них было много свободного времени. Вот. Работает техника, делаются дороги, собственно говоря. Но у нас дороги почему-то все делаются перед выборами очень активно. Вот такая тенденция. Здравствуйте. Самсы почем у вас? Самсы почем? По 30. На президентских выборах за кого будете голосовать? Я не знаю пока. Не определились? Пока нет. Спасибо большое. Алдыдагы президенттик шайлоодо кимди колдойсуз? Сооронбай Жээнбековду. Себеби? Себеби ушул ишти улантып кетсин деп ойлоп атам. Жакшы, эң таза киши болуп атабыз. Наконец-то Сооронбай Жээнбеков получает первый голос. Второй голос, да, простите, второй голос. Вот считаю, сейчас не я, зорко считает Айтурган, она мухи не пропустит. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Ой, не знаю, даже еще не думала. Хотя бы одну фамилию вы помните, кто будет баллотировать? Да. Сооронбай Жээнбеков, Өмүрбек Бабанов. Ой, ну вы все отлично знаете, вы просто не решились, кому отдать свой голос. Еще не решилась. Спасибо, спасибо. Мы у вас спрашивали уже. Мы у вас спрашивали. Ну, очень такой славный маленький город, мне нравится. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите голос? Это мое личное дело. Спасибо. Пишем секрет, у нас есть такой пункт. Вот, ну, здесь мы видим уже не так много народу. Какие персики вообще. Классно. Откуда это персики? С базара. Местный. Ну что ж, давайте тогда. Здесь прохода нету, да? Я предлагаю, поскольку народу здесь мало, вот, если мы посмотрим. Вот. И батарейка нашего LiveView, она как бы не безгранична. Надо вернуться и зайти на рынок, там, где большая концентрация народу. Здравствуйте. Не хотите, да? Вот я спрошу здесь, наверное. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Ну, наверное, я так считаю, что молодым, конечно, в первую очередь. Кто? Бабанов. Ну, более такой, видно по нему. Спасибо большое. Голос засчитан Омурбеку Бабанову. С большим отрывом, мне кажется, он здесь лидирует. Давайте я оглашу промежуточные результаты. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 голосов пока у нас у Бабанова.
у Джейнбекова 2 голоса, не определились 11 голосов, против всех 2 голоса. И не скажу, это большой секрет, 3 голоса. Вот такие промежуточные итоги. Мы видим, что тенденция вот здесь, вот в Канте, в Токмаке приблизительно одинаково. Не правда ли, Айтурган? Ооба, бир нече саат мурун Токмок шаарында сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Азыркы ушулга чейинки жыйынтыктарды карасак, окшош эле жыйынтыктар. Давайте на кыргызском мы огласим тоже итоги, вы скажете. Ушуга чейинки сурамжылоонун жыйынтыгы Бабановду 8 киши колдоорун билдирди, Жээнбековду 2 киши. Ойлоно элекпиз, чече элекпиз дегендер 8, 9, 10, 11 киши. Баарына каршы 2 киши, жана ошондой эле жашыруун добуш берем, айтпайм дегендер 3 киши. Ну что ж, я предлагаю зайти на рынок. Ну, я думаю, что минут 10-15 нам хватит. Приблизительно уже как бы тенденция, она ясна. Вот, ясна, как город настроен. Я думаю, ну, не знаю, может быть все, но я думаю, она не сильно изменится. Вот мы не спрашивали. Здравствуйте. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Я, что ли? Ну, чтобы народ смотрел, какой президент хороший. Правильно же? Правильно. Из кандидатов кто вам больше всех нравится? Ну, мне нравится Бабанов. Бабанову плюс ставим, мы опрос делаем. Хорошо, хорошо, спасибо вам. Тоже Бабанов. Спасибо, спасибо. Ну, здесь, наверное, возможно, недалеко штаб. Такое у меня ощущение, что пойдемте туда, зайдем подальше. Ну, жаркая погода. Вот. Ну, все рынки таких маленьких городов, кстати, население Канта не такое уж и маленькое, это около 80 тысяч человек. Вот. И я считаю, что на самом деле, как бы, может быть, и больше здесь проживает. Причем здесь живут люди разных национальностей, поэтому удобно общаться здесь на русском языке. Поворачиваем потихонечку, идем, смотрим перст, смотрим, да, вкусности и пробуем общаться с людьми. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Правящей партии. А это кому записать голос? Фамилия? Это Джейнбеков. Спасибо. Спасибо. Пишем. Вот, может быть, Айтурган, вы поинтересуетесь? Отойдите. Хорошо. Когда я ем, я глупо не ем. Айтурган, вот смотрите, канский хлеб вкусный. От него идут такие ароматные запахи. Вот, на обратном пути мы обязательно... Это с луком. С луком, да? Это с луком. По 20 торгуем. По 20, да? Это без лук, маленький, по 10. Маленький. По 10. По 10, да? Большие по 20. У меня такой вопрос. Кому из кандидатов вы больше верите? Кому отдадите свой голос? Базар. Я не понял, базар? Нет. Мы торгуем реализаторы. Кому из кандидатов, да. Шайло Чинча. Кому как, не знаю. Не знаете, не определились? Я тоже не знаю. Вы тоже, да, не знаете? Спасибо большое, не определились люди пока. Ну, я предлагаю пойти прямо. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Бабанова. Почему? Как почему? Самый достойный президент, думаю. Так, ну, для меня. А вы? Не знаю, посмотрим, время придет. Хорошо, спасибо большое. Спасибо большое. Вот так вот мы пройдем насквозь, да? Но мы пройдем через рынок, да, закрытый. Кстати, будут президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Какой канал? Шаман ТВ. За Бабанова. Почему? Не знаю, он честный, наверное. Честный? Ну что ж, голос за Бабанова. Получаем. Здравствуйте. На президентских выборах кому отдадите свой голос? Не скажу.
Это останется секретом. Секрет. Секрет. Женские секреты. Ну что ж, ладно. Здравствуйте. Президентские выборы будут. Кому отдадите свой голос? Кому? А сколько их там? Ну, их много. Ну, кому-то отдадим. Не знаете конкретно фамилию? Не скажите мне? Сказать надо, да? Да, мы собираем опросы. Это же политика. Ну да. Независимо. Так, я думаю, Сариев, я думаю. Сариев. Почему? Ну, мне кажется, надежный вроде бы. Спасибо большое. Сариев получает у нас первый голос, да? Первый голос. Ну, хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. А у вас такой чай, да, разных сортов? Да. У нас чай, разный чай есть, молочный, шоколад, лимон. Рекламируем вас просто, это замечательный чай. Да. Вот, это откуда чай? Это чай индийский тоже есть, китайский тоже есть, иранский тоже есть. Ой, классно. Да, чай очень вкусный чай. Я у вас не буду спрашивать, поскольку вы, видимо, не гражданин Кыргызстана? Или гражданин? Нет, я беженец. Беженец, да? Как вам Кыргызстан наш? Очень хорошо, очень красиво, понравится, да. Спасибо вам тоже, в бизнесе удачи, пусть будет ваш чай хорошо идти, мы, может быть, и вернемся, у нас оператор большой любитель чая, я знаю. Я люблю кофе. Пока человек стоит. Здравствуйте. Здравствуйте. Президентские выборы будут, кому отдадите голос? Это секрет большой. Так, никому не скажу. Да. Имеет быть право, но я вот смотрю туда, у нас совсем нет там людей. Сзади тележка, наш оператор пусть побеспокоится. Давайте развернемся и попробуем пройти на этот ряд. Вот здесь вот людей гораздо больше. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Ну давайте я вас спрошу, вы никуда не убежите. Не знаю, пока думаю еще. Не определились? Нет. Ну, ни одного достойного, по вашему мнению? Нет, есть почему? Но вы пока не скажете. Да, я скажу на выборах птичкой. Спасибо большое. Там у нас есть такой пункт, да? Вот здесь вот. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому вы отдадите свой голос? Бабанову. Почему? Ну, самый достойный. И мне еще? кажется. Да? Да. Ну, спасибо большое. Голос Бабанову. В принципе, как бы мы можем подвести промежуточный итог. Вот, пока Айтурган будет читать, я попрошу еще пару голосов. Здравствуйте. Президентские выборы будут. Кому отдадите свой голос? Я Сариеву. Почему Сариеву? Конечно, Сариеву. Я знаю его. Саневу работаю. Это штаб, да? Но все равно, как бы штаб не штаб, но как бы голос. У Тимира Сариева очень активно работает штаб в Канте. Это как бы здорово вообще. Ну, вам удачи. Шаман ТВ. Алмастар. Президенттик шайлоодо кимди колдойсуз? Президенттик шайлоодо бул биздин Кыргызстандын алдында жакшы жоопкерчиликтүү президент болсо, мунун ичинен азыр кандидаттын ичинен эң эле жакшы мындай эл ишенгени Сариев деп ойлойбуз. Ну вот штаб, видите, бизде штаб поработал хорошо. Ал жөнүндө бизге эч ким агитация деле кылган жок, бирок биздин өзүбүздүн эл калк деген айтууга эмеси акысы бар. Мен ойлогонум ошо. Рахмат. Спасибо. Второй голос, Тимир Сариев. Третий голос. Я извиняюсь, вот Айтурган мухи не пропустит у нас сегодня. Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. За кого будете голосовать? Мне пока 18 нет. Извиняюсь. Алдыдагы президенттик шайлоодо кимди колдойсуз? Жээнбеков. Себеби? Колдогонуңуздун себеби? Как на русском? Почему вы, как бы скажем, его поддерживаете? Ну, вроде бы он нормальный человек, он пожилой, тем более. Спасибо. А вы что скажете? Ну, Джейнбеков 2 голоса получает, потому что 2 голоса. Хорошо. Спасибо. Я думаю, тенденция вот сейчас Тимир Сариев получил голоса. Даже, наверное, больше, чем в Токмаке.
Здравствуйте. Предстоят президентские выборы. Кому отдадите свой голос? Бабанову. Почему? Молодой, перспективный. Молодой, перспективный. Как бы я эту фразу уже неоднократно сегодня слышал. У них, наверное, слоган такой: молодой, перспективный. Поэтому, а вы? А я гражданин другой страны. Ну, как вам Кыргызстан, кстати? Нравится. Я местный только. Вы приехали просто? Да. Хорошо. Спасибо большое. Все равно человек не имеет права голосовать, поэтому мы не добавляем его голос никуда. Вот давайте, я думаю, что пойдем в ту сторону. Человек с сумками, я его не буду задерживать. Здравствуйте. Девушка смутилась. Предстоят президентские выборы. Вы голосовать можете еще или нет? Нет, еще нет. Хорошо. Я думаю, что как бы результат здесь понятен уже. И мы потихонечку будем продвигаться к выходу. И там мы уже подведем итоги. Вот. И пока Айтурган читает, я еще, наверное, сделаю пару вопросов. Я буду стараться брать у прохожих, у посетителей рынка больше мнений, поскольку тогда будет он такой более широкие массы, разные массы будет охватывать, разные социальные слои населения. Я так думаю, что, но уже время, собственно говоря, 4 часа, рынок уже работает не в полном таком объеме. Вот, и еще 1-2 голоса, и, наверное, мы будем заканчивать нашу трансляцию. Не вижу пока здесь очень мало посетителей, но зато мы можем показать. Давайте попросим, хотя я не хотел. Сурамжылоо жүргүзүп атабыз, кыроо албетте. Сиз кайсы талапкерди колдойсуз? Мен Жээнбековду колдойм. Сооронбай Жээнбековду. Себеби? Ал уже иштеп эмгеги сиңген, опытный. Жаштардан да болсо болот. Бабановтар деле, Сариевтер деле жакшы. Биз сиздин добушуңузду кимге эсептейли? Азырынча ойлонуп атам. Анан убагы келгенде. Я так понимаю, что голос не определился пока. На слуху 3 кандидата, но в итоге человек пока не отдал ни одному. Проходим к выходу. Попутно мы смотрим то, что продается в Канте. Я всегда это люблю показывать, потому что нас смотрят не только в Кыргызстане, нас смотрят активно в Москве. Вот посмотрите, это как бы все выращено здесь, в Кыргызстане. Отлично просто, как бы. Очень вкусно. Отлично. Кстати, у Айтургана аллергия. Айтурган, близко не подходи, но вот это вот разные виды пряностей. Вы посмотрите, сколько, как бы, скажем, сортов только одного перца здесь продается. И красный, и молотый, и черный, и все это вот, и паприка. Просто здорово вообще. Я как бы очень люблю нашу приправу, мне иной раз не хватает ее, когда я выезжаю за пределы. Здесь у нас уже, к сожалению, мало народу. Но я считаю, что вот здесь я и подобью итоги. Айтурган, ты готова? Тогда давай начинай тогда на кыргызском. Вот, а потом я закончу на русском. Жыйынтыктар 14 киши Бабановду колдоорун билдирди. Жээнбековду 6 киши колдоорун билдирди. Ойлоно элекпиз дегендер 15 киши, баарына каршы 2 киши. Сариевди колдоорун 3 киши билдирди. Жана ошондой эле 5 киши менин добушум жашыруун деди. Ошондой жыйынтыктар. Я понял. Кант шаары боюнча. За Бабанова 14 голосов, я правильно, считаю? За Жээнбекова 6 голосов, не определились 15 голосов, против всех 2 голоса, Сариев получает 3 голоса и просто, как бы не скажу, 5 голосов. Вот такие вот результаты у нас сегодня в Канте. Эти результаты, они не сильно отличаются от Токмака. Вот. Мы видим, что большая часть людей пока еще не определилась. Хотя, конечно,
в принципе, уже понятно, что есть 1-2 человека, которые будут лидировать на выборах. Ну, мы не называем, опять же, фамилии. Вы думаете сами, определяете сами. В ближайшее время мы тоже будем вести трансляции. Смотрите Шаман ТВ. Мы постараемся следующие трансляции одновременно вести потоком и в Facebook, и в YouTube. Это дело техники. Оставайтесь с нами.